Подвесніть, будь ласка, як ви опинилися на закону збройних формуванів, як це відбулося у вашому житті? Ну, Спочатку, що це все строїло, що є. Робота почала прекращатися, нам тут А туда поїхав, пішаю платить 500 долларов, российский паспорт. А чем займатися? А, ну стояли на блокпосту. А что самое ходило, того ваши кубанские на блок На блокпосту проверяли документы, останавливали машину, проверяли документы, бабачи, что запрещено. Клиенты что-то с улицы приезжали, все, конечно, но это не закрыто добрый. И в тот уж я часу полчаса вот так заходился. Приехала в начале. Это и, и приехал сюда 28 декабря -го, 2014 года. Как бы без малого пилотку там заходился. Ну, я там уже радовал его. Вот, Поэтому... Тоже среднекласски, звонки вы не знали со программы сближения различных людей. Ну про программу я по телевизору. Я воспользовался этой программой. Теперь дожидаюсь сюда, будет все хорошо. Мирное небо над головой. Живу дома. Никто меня не пытал, не пил. Я свободен как бы. Никто меня ни, ни в чем не ущемляет. Поэтому я советую, ребята, лучше возвращайтесь назад домой, сложите оружие, так и родственники будут рядом, будете видеть друг друга. Ну и жизнь заново начнется как бы. Зараз в полную я